Андрей Сергеевич. Андрей Сергеевич, спасибо. Все, что пока можно. Спасибо. Дальше может погребниками. Награждать. Спасибо. А. Мих Михайло Владимир Анатольевич. Ну, он приболел. Пожалуйста, пожалуйста. наших з батальйоном до Анбас заложив наш Сергій Анатолійович Бороз. <плес> <Спасибо. плес> всім, всім передавайте привітання. Все держаться, ми з вами. До постійного. <плес> Ніколенко Миколаїв Ніколайович. Да. Ремезок Юрий Петрович Ремезок Владимир Петрович И Ремизов Андрей Петрович. У вас просто отделение. Спасибо. Пожалуйста. Есть у нас еще Кравцов Владимир Петрович, человек, который очень э, сильно помогает техническими своими возможностями. І подяка від 46-го окремого батальйону спеціального призначення підписав дапові і не можна одне слово, так? Дорогі мої колеги, дорогие гости, кого я как бы не знаю и кто может быть на моем... предложение не сразу откликнулся. Я хочу сказать, что это нам с вами подяка за то, что мы с вами сделали последние три дня. И я хочу сказать, что мы по большому счету постарались и купили не только проектор, мы купили для вас и экран, на котором вы сможете проецировать свои карты. А я в очередной раз хочу еще раз поблагодарить вас, сказать, что каждым из вас я горжусь, хочу вас попросить передать... Спасибо каждому человеку, который трудится в наших бюджетных коллективах. И, конечно, в очередной раз убеждаешься, что когда нам трудно, и когда мы вместе, мы можем все. Огромное спасибо. Кто-то может да, желать пожалуйста. или выступить, или может вопрос какой-то еще есть? Да не нужно. Нам просто так само. Хочу, шеф, вид, Волонтері від наших місць допоможок. Да, від тих е, е, жіночок, е, ті творити, які допомагали ну, взагалі всім військовим і зараз, е, ну, в, в тому числі і вам, хлопці. Е, безпосередньо ці книжечки від нашої московської письменниці ми шапували на, на велосинів. Хочу перед, щоб ви хлопцям передали, почитали. Безпосередньо про на московців наших і взагалі про ці події, що відбувалися. Ґлесі. І від. Е, Ще так само хочу так само на повторюватись. Хочу представити тих жіночок, які для вас ночами в'язали теплі шкарпетки, так само передали, заберете все. Ті Тітвора, яка збирала літом липу, додали туди чай, все разом якраз те, що я знаю, що ну, сам по собі знаю, що зараз хлопцям потрібно цигарки, чай, теплі якісь речі, ну і там консервації, які жіночки так само робили, передавали, От, заберете, передасте там, хлопцям, так що щоб було.

Но я думаю, что это одежда, часть, там, может быть, теплых вещей, тоже они пригодятся. Я хочу еще раз как бы, от имени депутата городского совета в партии Ведроджиня тоже вам вручить эти подарки. Мы сюда часть не наставим, и потом остальное там ну, ходим. Да, что-то пригодится, а что-то... Одеяло, придется. носки, да. Спасибо, есть, все, вы, вы знаете, сигареты, сигареты сейчас, ну, зарплату у нас у 20, меня деньги, сейчас все вот это... Бросать. Да, я... <laughs> Спасибо вам большое, вы знаете, так вот все тяжело такое, такое отношение. Бывали такие случаи, что нам говорили, мы вас туда не звали. Особенно мне сколько раз, что я оттуда против своих пошел воевать. Я не пошел против своих воевать. Я хотел своим примером показать, что есть демократия. Я могу здесь сказать, что в некоторых аспектах мне президент не нравится до сих пор гражданство, там такого не скажешь. Ну и многое другое. Я еще раз благодарю ваших людей вашу, за вашу поддержку, за отношения, и что вы нас понимаете. Спасибо вам большое.